На встречу мне шел мужчина. Он был в камуфляже. У него была куртка камуфляжная, брюки камуфляжные, футболка защитного цвета. Он был с большой георгиевской ленточкой на груди. И он поднял голову на звук каблуков. И сразу, когда увидела, я была в белой куртке и с красной маком. И он, когда это увидел, он сразу же ко мне подбежал, схватил правой рукой попытался мак сорвать и начал кричать: "Вы предатели!" я левую сторону увернула. И получается, корпус пошел немножко вперед. Тогда он схватил за руку. И я руку выдернула. И я говорю, ты, ты что, говорю, женщиной драться будешь. Я говорю, посмотри, какая маленькая, два раза тебя меньше. Он очень высокий. Я тогда начала кричать, просто кричать, спасите, помогите. Он от этого крика убежал. У него был диагностирован первоначальный диагноз ушибы лица, закрытая черепно-мозговая травма, сотрясение головного мозга. Она была госпитализирована к нам. Травматологическое отделение тут же смотрит на врачом, тут же поступило в палату.